На Памір, это правильно я еду? Правильно, але ти піднімешся? Ні, він на Памір точно не поїде. Точно не поїду. Ми хочемо на Памір заїхати. Цим транспортом не Цим ні. Прямо на Калиничі поїдете на заставу. Я Але понял. ви сам на Памір не виїхали. Чего? Та що ви, що це? Ну, попробуем. Очередной день нашего путешествия к радиолокационной станции Памир, гора Тамнатик, самая ее вершина. Вчера, к сожалению, мы не смогли подняться, потому что заезжали на озеро Буковынское Око и просто не осталось времени для того, чтобы подняться на Памир. Мы заночевали в прекрасном месте у реки. Ночью, кстати, сильно похолодало, градусов до 8, наверное, мы чуть замерзли, но уже солнце встало, сейчас около 8 утра. Мы продолжаем наш путь. Кстати, на Памир есть несколько дорог. Одна самая простая через Шепет. Село Шепет, оттуда поднимаются, ну, практически все, кто хочет. Гражданские машины, даже спортбайки так заезжают. Но есть дороги для избранных, для Днепров. Это дороги, по которым ездят только джиперы, внедорожники такие подготовленные. Ну и попробуем также заехать мы на 16-м Днепре. Поэтому погода прекрасная, путешествие продолжается, Памир впереди. А вот тут, друзья, у нас закончился бензин. Не то чтобы закончился, но на резерв я перешел километров 5 назад. Поэтому пора канистрочку заправлять. К сожалению, заправок нету тут на ближайшие километров, наверное, 30. Ну ничего, мы сейчас зальем 10. Литра 2 я оставлю в канистре, прям вообще как резерв на самый-самый крайний случай. Можно ехать дальше.
Так, ну мы начали подниматься действительно по очень жесткой дороге. Круто, очень резкие подъемы. Просто громадные есть еще такие вымоины. И страшно попасть туда мотоциклом, ну там, либо коляской, потому что выбраться будет тяжело. Первая передача все время. Я хочу померить температуру. Я думаю, что тут двигатель, конечно, будет греться. Он будет греться. Значит, 155 у нас головка, 130 цилиндр. 150 цилиндр, 175 головка. Ну, пока еще вполне рабочие температуры. Поэтому чуть-чуть сейчас вот эти вот точки супер нагрева разойдутся там от цилиндра температура. И можно будет ехать дальше. When she calls, I always hear her lose my cool. Тормоза не держат. Надо камень какой-то. Call me the joker, call me the fool. When she calls, I always hear her lose my cool. Baby, I'm just a party old plane. And don't you know that loving you is a train wreck waiting to happen? Don't you know that loving you is a train wreck waiting to happen? Yes, it is, baby. Got no class or attributes. Don't know if I'm talking about me or you, baby. No one gets me like you do. I said loving you is a train wreck waiting to happen. Don't you know that loving you is a train wreck waiting to happen? Don't you know, baby, loving you is a train wreck waiting to happen? Так, ну, короче, сели мы крепко, причем сели на дугу. Сели мы на дугу. Я даже не могу передачу включить. Нейтралку. Получается. На. Я и не заведусь тут. Ну, пришла пора испытать тогда уже нам тут лебедку, раз мы так застряли, иначе мы не откопаемся. Так. Трос. Всему голова.
Фух, ну теперь я могу, наверное, попробовать завести. Вот она лебедка, вот она лебедка. Если бы не лебедка, я не знаю, мы бы откапывались или что-то делали, но очень долго. У меня все. Стала на место ножка. Мотоцикл работает. Фу. Стягиваем лебедку и пытаемся доехать дальше, потому что назад дороги у нас уже нету точно. О, фонарик упал. Ну ладно. Мелочи жизни. Так, а еще вот что я увидел. Сорвала гайку крепления глушителя к головке. Горячая. Так, друзья, ну это однозначно самая тяжелая дорога, которая была у этого Днепра. Ничего не сравнится вот с этим. Крутейшие подъемы, громадные вымоины, громадные колеи. И, конечно, просто подъем вот так вот. Бьемся, бьемся, проходим 100 метров, чуть-чуть отдыхаем. Мое солнышко в коляске. Практически не бывает, потому что ехать тяжело, приходится ей выпрыгивать, иногда подталкивать. Ты мой герой. Едем дальше. Друзья, это просто жесть. Мы выехали куда-то вверх. Ну, короче говоря, вон отсюда вдалеке уже видны эти купола. О, но как до них добраться? Ой, как красиво. Ой, как красиво. Но надо добраться. Ну, не взлететь тут будет просто непростительной ошибкой. Красота вокруг. Мы на вершине практически уже какой-то горы. Вокруг только пики, пики, пики. Там уже виден Памир. И посмотрим, кстати, куда нам ехать дальше. Посмотрим сверху.
картеру. Ну, вроде масло не течет. Едем дальше. Call me the joker, call me the fool. When she calls, I always seem to lose my cool. Baby. Don't you know that loving you is a train wreck waiting to happen? Yes, it is, baby. Ну, это были жесткие броды, конечно. У меня по колено вон. То есть выше горшков, выше цилиндров, выше всего, короче говоря. No one gives me like you do. I said love is a train wreck waiting to happen. Друзья, Памир все ближе. Вон он уже там. И мы заехали на очередную вершину. Отсюда открывается такой вид. Такой вид. Вы только посмотрите. По-настоящему боевой Днепр выглядит вот так. Он сегодня проехал уже, конечно, и Крым, и Рым, но впереди еще путь вверх, а потом еще и вниз. Call me the joker, call me the fool. When she calls, I always seem to lose my cool. Baby, I'm just a moth to your flame. And don't you know that loving you is a train wreck? Is a train wreck waiting to happen? Yes, it is, baby. Got no class or attributes. Don't know if I'm talking about me or you, baby. Друзья, мы поднялись. Это просто нереальное что-то. Последний вот этот вот, не знаю сколько, километр мы ехали. Просто дикий трэш. Но самое важное, мы потеряли глушитель. Вообще, мы не останавливались и ехали дальше. Так, начнем мы, пожалуй, с самого большого и немного недостроенного купола, в котором пасутся коровы. Коровы это вообще и кони здесь повсюду и везде со звоночками. Это особый какой-то фетиш.
Вот это звук! Вот это холл! Это такой естественный ревербератор, тот эффект, который добавляется практически на все инструменты и каждый вокал в современной музыке невозможно без вот этой пространственной обработки. И когда ты слышишь это вживую, а не каким-то электронным плагином, это просто неимоверно. Я чувствую себя Шаляпиным. И остались еще старые антенны. Вообще радиолокационная станция строилась на границе коммунистического и капиталистического мира для того, чтобы следить за тем, что происходит там. Но, к счастью, коммунистический мир проиграл. И сейчас мы смотрим лишь на остатки вот этой вот военной штуки, которая на самом деле в идеальном мире совершенно никому не нужна. Днепр отдыхает, а мы пойдем в следующий зал. И если это у нас был коровник, то тут, судя по всему, конюшня. По крайней мере, крупы так торчат, что это реально конюшня. Мухи, навоз. Ну, в общем, прекрасное вообще использование вот этого ангара под сельхознужды. Но на самом деле, конечно, самое красивое здесь это виды. Друзья, ну и вот он, тот вид, ради которого стоит подниматься в горы. Мы точно зависнем здесь, ну как минимум на час, для того, чтобы насладиться в полной мере этой красотой, которая открывается отсюда. Дух захватывает. Вот ради чего стоит путешествовать. Путешествуйте. Хотя бы на 20 километров отъехать от дома, а на 200 или 2000 и подавно можно найти такие места, в которых просто дух захватывает. Как здесь, Памир, гора Тамнатик. Ну, для нас
В этом году, пожалуй, это самые красивые виды и самое красивое путешествие, которое было на Днепре, по крайней мере на сейчас. Комментируйте, кто здесь был и кто думает, на каком мотоцикле он еще сможет сюда подняться. Если кто-то знает, кто на Днепрох сюда поднимался, пишите в комментариях ссылки, кто это делал. Очень интересны ваши впечатления, что потеряли по дороге, что не потеряли, либо доехали без потерь. Путешествуйте, ведь в конце мы будем жалеть о том, что мало любили и мало путешествовали. Это канал Днепр 7 континентов. До встречи на дорогах. Пока. Ну что, чуть-чуть побегаем. Достаточно.